И сегодня вот и это было в прошлом видео. И, короче, я сделала еще один вот такой, я вам сейчас покажу. Вот. Это скорее, как меч. Такой я его вот только слепила. Ну ничего. за Не успел застыгнуть. Ну, так получилось. Короче, мне очень понравилось. Если... В цьому в іншому відео є. М -м, коротше, в іншому відео я знімала про оці штучки. Можете подивитися, це на моєму каналі. Коротше, я дуже старалася і так у мене вийшлося. Коротше, ложим його сюди. И вот я еще сделаю вот такой малюнок. Стар. Вам нравится? Напишите в комментариях, что мне очень нравится, очень при очень и красивый такой. И я пока еще думаю, где его повесить, бо он такой красивый. Вам тоже нравится? А мне тоже. Дуже-предуже. И вот. У меня получился вот такой меч с вот таким малюнком. Мне дуже понравилось. собой его э, рисуночек. Бумалюнок. Дуже красивый. Если вам тоже нравится, то ставьте лайк. И подписывайтесь на мой канал. Короче, я очень старалась его сделать и даже думала, что сейчас не успею. И короче, я все успела, и, как вы видите, результат просто прекрасный. И вот мне мне нравится рисунок на больше, самый на Вам тоже нравится? Поставьте лайк, а вы напишите в комментариях. И вот, короче, я к вам, если нравится, то поставьте лайк. Если мне тоже нравится, Скажите, что это вообще меч? Я вам сейчас покажу. Сейчас остановлю теперь. И вот, вот он. Только вот у меня получился очень темный. Ну, как получилось? Если напишите в комментариях, ну, або поставьте лайк. Если вам и правда нравится это, то обязательно напишите комментарий. Они правда похожа, якщо для мене вона очень похожа є. А вам, що мені? да. І от. вот і вот. вот закінчуєте наш випуск. Якщо я ще другий раз показую цей малюночок стар і той самий мій любимий блогер, якщо вам теж подобається рисуночок. або малюнок, то напишите в комментариях, або поставьте лайк. И то будет хорошо. И вот, заканчиваем наш выпуск. И всем пока!